Добрый день, добрый вечер, доброй ночи. С вами Вивьена, и мы опять все о нем. И не просто о нем, а о тех, кто его окружает с женской стороны. Если смотрите мужчины, то вы интерпретируете под себя. Аналитически будет все одно и то же. Просто поменяйте роли, где я говорю про него, значит, это про нее. Сегодня мы узнаем слухи о вас. Какие слухи о вас ходят от соперницы, от бывшей, от недругов, недружек, которые были связаны как-то с вашей семьей, с вашей личной жизнью. Мы посмотрим, что за сплетни такие ходят. Слухи, слухи. И для чего это делается? И посмотрим, насколько они опасны. Опасны они или нет для вас. Ну, давайте посмотрим сначала, в каких сейчас вы энергиях, вы лично. Знаете, вы хотите любви, вы хотите, ну, у кого-то, может быть, и есть, но знаете, у вас такое, у вас ревность. Вам кажется, ой, если я его потеряю, или вот и потерялась. То есть, понимаете, у вас такое, вы сами своими словами и мыслями, если вы будете говорить, ой, как я боюсь его потерять, Вселенная услышит вас. Она слышит, она так хочет его потерять. Пожалуйста, мы отдадим ее Машке в ближайший подъезд. Понятно? То есть то, что вы мыслите, то происходит. Нельзя ничего особенно бояться, то, что боитесь, что в страхах. И вот у вас такое боязнь потеряться, боязнь, что что-то от вас отрубится. Это может быть и любовного характера, и другого. То есть, да, вы как-то боитесь обмана и тех же сплетен. Вот прямо опять вышла эта лиса, сразу она вышла, потому что расклад у нас именно про это. Какие слухи, какие сплетни ходят от соперницы, от бывшей, от недруга. Выбирайте, кто у вас есть, потому что у каждого свое. И какие сплетни. У вас, знаете, есть такое, вы обращаете внимание, вот многие, кто смотрит, что там скажет княгиня Марья Алексеевна. Что там кто говорит? Запомните, не надо вообще обращать внимание ни на слухи, ни на сплетни. Когда о вас сплетничают, берите энергию от них, как от солнца. И если о вас сплетничают и что-то говорят за спиной, это очень хорошо, значит, вы интересны. А когда ничего не говорят, то значит пустое место. Ну, давайте смотреть. Я вот так буду смотреть. Давайте вот так. Какие слухи ходят? Ну, сплетни, слухи. Для чего? Вот так я буду смотреть. И насколько они вредны. Так, я сейчас вот так вот сделаю, чтобы было больше места у нас. Какие слухи ходят? Вот оно, слухи ходят, да, от женщины, которая считает себя, что она права, потому что она права, а если она права, то смотрите в пункт 1, где я права. И поэтому от нее ходят слухи и сплетни, о чем она сплетничает. Ну, четко, видите, тут больше всего, да, из-за мужчины. То есть соперница бывшая, ну, она уже не друг какой-то. Что она там про вас лопочет? Она, главное, лопочет ему еще. Кроме того, что она всем там, она еще ему еще каким-то образом, чтобы до него дошло. Она говорит, что вас интересуют только деньги, чтобы чего-то забрать материальное, больше ничего вас не интересует. Что она еще лопочет? Она лопочет, что вы такого, наверное, легкого поведения, и за вами надо следить, и вас она видела вот там-то в кафе, или там-то, и в кругу какой-то, что вы улыбнулись какому-то начальнику, или чайнику, или еще где-то. То есть, понимаете, тут постоянно идет сплетни, и именно хорошо так в огород. И главное, чтобы он это знал. Она говорит всем. Но так, чтобы до него это тоже доходило, до вашего человека. Что она еще сплетничает? Она еще вот слухи какие. Она говорит, что вы такая, вы стерва, вы можете по головам пройтиться, вы можете любого отобрать. И вот такое вот такие сплетни ходят. Ну, тут я уже как бы ответила, для чего. А знаете, эта женщина еще страдает по этому человеку. То есть мы смотрим, потому что на отношения и какие слухи, сплетни ходят от соперницы или от бывшей. Соперница — это может быть любовница.
Если у жены, то это любовница. Если вы любовница, то у вас соперница, жена. Запомните это. Соперница – это кто еще претендует на это место. Вот кто еще претендует на это место, они соперницы. Для чего? Для чего? Вот для чего? Для того, чтобы... Знаете, как-то она считает, что этот мужчина – это ее. Для того, чтобы забрать свое. Она думает, что... Она считает, что... Да, она применяет даже иногда и тяжелую артиллерию. Даже может и пойти к каким-нибудь колдушкам-могушкам. И сама может что-то делать. Для чего? Знаете, ей больно. Я не знаю, осуждать или нет, потому что когда треугольники, шестиугольники, бог знает чего, осуждать нужно и обсуждать, и уничтожать мужчину. Потому что это он развел несогласованный гарем и не может там навести порядок. Именно из-за него страдают женщины. Вот во всех треугольниках виновный это мужчина. Потому что сначала он льет песни, кто-то говорит, что они женаты, кто-то еще льет песни в уши, чтобы только бы ножки раздвинула. Там такой оазис. А потом уже можно измываться, издеваться. Здесь женщина, ей тяжело. Соперница она или кто, да, на такие слухи ей тяжело, потому что она считает, что этот мужчина ее, и я никому его не отдам. Она часто просто думает, задумывается, ей тяжело. Для чего она страдает? Вот видите, мне не нужны карты, я всегда говорю, я считываю информацию, которая идет. Ей очень тяжело, и она страдает. Почему так? Потому что она еще верит, что а вдруг он опять вернется, а вдруг он будет только со мной, а вдруг. Ну, пусть, а вдруг. Хорошо, давайте нас посмотрим, насколько вредны ее сплетни. Знаете, могу сказать, что ее сплетни, в общем-то, ни насколько не вредны. Я вам еще раз сказала, не обращайте внимания, что говорят вокруг. Никому это не надо, кроме них, потому что поговорили и забыли. А дальше у них начинаются какие-то неприятности любого характера. Мы живем в жизни. Мы смотрим, насколько вредны. Не вредны, потому что она загнана в угол. Если вы будете на эти сплетни, на эти слухи отвечать, то вы покажете, что вы слабее. Насколько эти сплетни, вот эти слухи вредны. Она опять вышла. Нет. Потому что они вредны будут только в том случае, если вы будете сидеть, плакать и обращать внимание, что говорят. Или будете оправдываться. Как только вы начали оправдываться, это психологический такой вот, можно сказать, трюк. Как только вы начали оправдываться, значит, так и есть. Никогда ни в чем не оправдывайтесь. Даже тогда, когда вот вам говорят, а ты там это... Нет, и все. Никогда. И запомните, никогда, если вдруг случилась встреча и даже, может быть, измена, никогда не говорите об этом своему мужчине. Запомните, никогда. Даже если это было в прошлом. Вообще никогда. Мало ли можно по каким причинам может случиться. Мужчина понимает все по-другому и точно так же к мужчинам относится. Не надо говорить ничего, не надо. Вот если вас уже, называется, застукали или засняли, это другой вопрос. Нет, значит, на нет и суда нету. Насколько опасны эти сплетни? Они действительно, то есть они не опасны абсолютно, если вы не будете обращать внимание. Потому что здесь рассчитано на то, что вы будете обращать внимание, и тогда можно будет вами руководить как марионеткой. Когда человек в страхе, им можно управлять. А тут говорит о том, что нет. Идите, вот прям четко, прям сказать, будете императрицей, не обращать внимания, что там рядом говорят, а так, пожалуйста, ее на плаху, палач, приготовь топор, отрубите голову. Вот, понимаете, слухи не опасны в том случае, если вы вообще не будете обращать внимания, а просто именно вы на троне, вы королева. А все, кто сзади, они никто. И поэтому королеву заставить на ниточках ходить невозможно. И петь под какие-то чужие дудки. Насколько опасны. Вот как они, опасны или не опасны. Давайте посмотрим, а что
А давайте на этих же картах. Ну, а что мужчина думает по поводу этих слухов? Он знает про эти слухи. А он вас считает королевой. Вот вы для него сейчас любовь, воплощение любви. Что он думает? Да вы все равно для него солнце, понимаете? В каких бы отношениях вы не были. Он может об этом не говорить. Вы для него вот что-то такое, что дает тепло, яркость, радость. Вы для него действительно женщина любви. И знаете, я могу сказать, где бы он ни был, как бы он ни был, он внутри одинок. Без вас ему вообще, он без вас одинок, он без вас просто, ну вот никакой. Он без вас никак. Давайте посмотрим, вам как надо. Я уже вам сказала, но мы и так еще посмотрим. Как вам надо поступить на эти слухи, вот на эту соперницу, которая тут нам бла-бла-бла распускает. У вас стоит выбор. Знаете, у вас стоит как? Карта влюбленная. Если у вас в душе, там в сердце есть любовь, вообще любовь, то отпустите и вот так вот фи на тебя. Иди, что хочешь, что и говори. Про себя, не обращать внимания. И этим вы разобьете ей сердце. То есть она будет злиться, а вы будете потреблять ее энергию. Если вы будете отвечать, мстить, вот мужчина написал в комментариях в Ютубе, я не буду говорить, он написал нехорошее слово, я с такой вот ты прожил там столько-то лет. Знаете, когда-то ведь вам было тоже с ней хорошо. Никогда о бывших не говорите плохо. Просто когда-то было хорошо. А как получилось? Вдвоем не получилось. Вдвоем не получилось. Никогда, когда вы начинаете говорить, он такой, сякой, подонок, подлец. И вот эта энергия злобы, она идет якобы к нему, а там она концентрируется и в 300 раз больше возвращается к вам. А когда вы скажете, хорошо, что ты был, хорошо, что ты есть, живи своей жизнью. Все хорошо, все замечательно. Я рада, что так было, что ты у меня был, что это были какие-то очень счастливые минуты в моей жизни. Что вам советуют? По справедливости. То есть вам говорят по справедливости, пфи, отстранились, не обращайте внимания, и все выйдет по справедливости. И что тогда, вот я посмотрела, что... И если вы не будете обращать на это внимание, на эти слухи, на то, что там лопочет, как мужчина ваш отреагирует? А мужчина отреагирует и скажет, все по справедливости. Если он с вами там, в браке, то он будет с вами, то есть вместе. Ну, то есть тут идет иерофант, это боги на вашей стороне, то есть в защиту ваших отношений, просто в защиту того, что было между вами, будет между вами в настоящем. Тут идет защита от богов. И так и мужчина поступит. Вот такой у нас интересный был расклад. Кому надо посмотреть вашу характеристику, в каких энергиях, отношения, пожалуйста, мои контакты под видео в описании, в закрепленном комментарии. А также плюс 995 593 36 95 44. Плюс не забудьте, пишите в Viber, WhatsApp, Telegram. Если вдруг не находите, то запишите это в свои контакты сначала. Потом можете убрать. Но не забывайте, телефоны всегда пишутся в контактах, плюс, потом идут код страны и цифры. То есть здесь все нужно написать цифры. Пожалуйста, заходите в Телеграм и, ну-ка, что нам посоветуют карты, что нам в комментариях написать по поводу этих сплетников. Смотрите, змеюки-то выползли. Змеюки выползли. Вот я скажу, что написать в комментариях. И вот вы, зло. Вот смотрите, вот что вам тут сказано. Пишите в комментариях. Зло уничтожаю, крыс от себя отсекаю. Да будет так. Знания и силу приобретаю. Запишите и это пишите в комментариях. Пока-пока. И смотрите другие видео на канале Ведунья Вивиена. И также в Телеграм. Я даю там очень много методик и интересных вещей. Пока-пока. Мы там общаемся. И в ТикТоке.